выводы, лишние строки. Большие надежды, советы, уроки, ошибки, награды, успехи и взлеты. Я знаю немало, знаю немного. Рискую, играя, теряю, рискуя. Мой мир, мои правила, а социум шир. Поспешные, лишние строки. Полон гонцов, заблудших овец. Стратегия, мудрость не в моде. Все знают, как жить, куда им лететь, что лучше надеть не погоду. Но есть и ребята достойные награды, признания, славы и званий. Какой-то велик, душа словно рай, вселенская мудрость, отвага. В их жизни на первых ролях долг и честь. Мало, да больше не надо. На шею себе не цепляют награды, медали из золота, стали, достоинства. Вот она главная цель. Полон гонцов, забудших колец. Стратегия, мудрость, неплодия. Все знают, как жить, куда им идти, что лучше надеть не погоду. Но есть и ребята достойнее награды, их мало, да больше не надо. Стремление, азарт, игра, надежды, планы, все видят. Все как один стремятся вдаль, повыше сесть, послаще есть, взлететь повыше, словно птицы, и не забыть все рассказать. Публичны стали в этом веке, перевернув все вверх тормашками. Законы, правила природы теперь для всех инновации. Заменить гормоны счастья, общение глаза в глаза, прогулки по дну манящие, переговоры с чашкой чая, приезд в любимый город, юбилей, а так нет. Здесь и живут их инновации. Мираж, замена, мир иллюзий. Ну а потом все лет тормашки. И мудрым что-то донести, кому великим вряд ли смогут. А что закон? Нарушать всегда могли. И это норма есть и будет. И в мире миражей иллюзий великих много. И смысл ясен. Забыты правила игры. Шекспир сказал: весь мир театр, вечная игра актеров. Ах, знал бы классик, как сейчас. Век инноваций бесподобных играть легко. И век великих, публичных, смелых и азартных. И в помощи арена славы. Без бесподобных инноваций. Слава идти.